Всем привет! Кошек чихает, у него насморк. Хочу вам сегодня показать. Пушульчик, поздоровайся, зайка. Будь здоров. Чихает, у него насморк сильный. Ой, будь здоров. Будь здоров. Скажи привет. Скажи, зайка, не можешь сопельки? У него сопельки текут, насморк. Хочу сегодня показать орхидейку. Зацвела орхидейка. Она уже цветет 2 месяца. Вот эти цветочки, вот этот, вот этот и вот этот, они уже цветут 2 месяца, распустились. А вот этот цветочек, он немножко другой, у него точечек мелких больше, эти как бы с пятнышками сиреневыми, а этот с точечками мелкими сиреневыми. Вот этот вот цветочек. Он зацвел несколько дней, он созрел, распустился и несколько дней как цветет. То есть 2 месяца были эти цветочки. Пушульку покажу, смотрит. 2 месяца были эти цветочки, 3 цветочка. И потом этот вот цветочек, он сейчас только распустился. Там внутри еще есть как бы почечка и продолжение роста. Ну, не знаю, будет еще или нет. Но это у меня первый раз, чтобы сначала одни цветочки, потом еще один тоже открылся, следующий через 2 месяца. Вот она сейчас, значит, вот орхидея, вот этот листик она отсушила. Но я не снимаю листики, пока они не упадут, потому что из листиков орхидея берет питание. И вот это новый корешок пошел у нее. Он, видите, раскукленный. Он уперся в листик и растет, опускается вниз, видно. Листов у нее много. Воздушные есть корни, довольно-таки длинные. Вот. Корней у нее внутри тоже много. Но я еще ее не пересаживала. Это она сейчас сухая. Корни сухие, я еще буду сегодня ее поливать. Она у меня 2,5 года. Я ее как купила в магазине, так она в этом же горшке и сидит у меня. Уже надо ее пересаживать, приводить в порядок. Вот.
Ну, хотела вам показать, как она красиво цветет. Ну, вот видите, эти какие-то пятнами такими идут сиреневыми. А здесь вот этот цветочек последний, он какими-то точечками. Мне даже больше как-то похож, ну, на дикий кот, но дикий кот к красному больше, а этот к сиреневому. И мне вот так вот даже больше нравится. Она в своей земле растет, себя хорошо чувствует. Все ей нравится. Вот я хотела вам ее показать, как она цветет. Все, хорошего вам дня. На этом все. Пуша убежал. Хорошего вам дня и хорошего настроения. Пока-пока.